обратиться в местный суд по выплате нам недочисли... недонарахованной пенсии. Согласно Чернобыльскому закону, мы все эвакуированы с города Припять, это полтора километра от станции. Были эвакуированы через два дня после взрыва. Были соответственные законы приняты по людям, которые там проживали, которые были ликвидаторами, которые были переселенцами. На сегодняшний день решение нашего правительства по этому закону не выполняется. Не выполняется не выполняется, потому что каждый власть меняется, приходят новые министры и свое выдает постановление. Отменить то решение закона постановлением Кабинета министров, отменить решение другое. Вот на сегодняшний день мы значит, добиваемся нам выплата компенсации по решениям судов 2011 года. До сих пор эти Отчисления находятся в пенсионном фонде, в компьютерной программе заложены, но выплаты не производится. В службу обращались тоже по этому решению. В служба открывала свою постанову. И через определенное время, через месяц другой, она просто закрывала это дело и тоже выполнение давала такую нам отписку, что фактично значит, компенсация начислена и будет выполнена плановый период. Когда этот плановый период будет неизвестно. На сегодняшний день мы обиваем о пороге наших местных служб. Пока результата никакого. Субсидии? Обращаемся, значит, по субсидиям обращаемся. Нам Некоторым дают ответ, что вообще не положено, другим говорят о том, что висит долг в компьютере, и вам поэтому не начисляется субсидия. Нам необходимо на медикаменты постоянно принимать, каждому лицу отдельно. И те медикаменты, которые нам обязаны давать, их просто не дают и за неимение тех же денег. Тоже постановление Кабинета министров что не хватает денег и эти лекарства вам не положены, а какие-то там определенные. Мы свои, свое здоровье поддерживаем за счет своих же средств. То есть мы как, как можем, так и выкручиваемся. Эти бесплатные рецепты, которые нам выдаются в аптеке, мы ждем месяцами. И иногда человек умирает, и не то, что иногда, а это были случаи, когда человек умер, а ему через три месяца пришло э, ну, решение из аптеки, что вы, вам пришли медикаменты. медикаменты. Зачем ему уже эти медикаменты, если он уже на, зарыв в землю? Мы живем на грани существования. Минимальная пенсия, минимальная пенсия Пенсии, хотя бы, по, по, по закону у нас положено... Э, 8 э, минимальных пенсий. Это учитывая то, что люди находятся на инвалидности.